Всем добрый день. Пришла за огурчиками, а тут вон какие уже выросли. Сейчас уберу его. Огурчики растут, продолжают. Он какой хороший для салатика. Вот это тоже неплохой. Еще здесь вот тоже зреют. Ой, тут еще вон есть. Что хочу сказать. У нас погода такая жаркая наступила. Ну, у меня, в общем, я с утра сегодня понервничала, поволновалась. Муж заболел. Вчера пришел с работы и уже с симптомами такими, что он заболевает. Ему на работе там женщины дали таблетку какую-то от температуры, что ли. Ну, в общем, утром проснулся он, и он сегодня отдыхает, и у него температура 38,5. Я, конечно же, вызвала скорую, и его возили в город, в Барнаул, в диагностический центр. Брали анализ на ковид. В общем, соскоб и кровь брали, и КТ делали. Ну, слава богу, обошлось все. Но анализы будут только в субботу готовы. Их перешлют в ЦРБ. Вот, будем собирать оттуда. Ну, в общем, он, конечно, отдыхает, тяжело себя чувствует. Ну, вроде как симптомов таких вот этих опасных нету. Нет, вернее. И обоняние не пропало, все хорошо. Вот. Ну, конечно, температура. Ну, еще скоро ему поставила укольчик тоже какой-то, чтобы когда повезли. Я хотела, конечно, с ним ехать. Но потом он сказал, сиди дома, не волнуйся, я сам. Ну, в общем, вот скорая сказала, я говорю, а как дальше и что? Они говорят, ну, если, значит, то в стационар. А если нет, то домой поедет. Ну, вот он домой приехал. Хорошо, автобус рейсовый, он недолго ждал. Ну, в общем, я переживаю, у меня день выпал совершенно. Ой, в общем, вот такие дела. Сейчас готовлю обед. Пришла за огурчиком, чтобы салат сделать. Надо в огороде, но я вот правда без сил, вот честное слово говорю. Ну, слава богу, дай бог, все будет хорошо. В общем, вот такие дела у нас. Мы, конечно, планировали сегодня в Барнаул ехать, а завтра у нас поездка в МФЦ. Ну, не знаю, теперь уже все... Ну, сегодня, конечно, мы никуда не поехали, хотя у нас такое запланировало было дело ответственное. Ну, что теперь поделаешь? Здоровье дороже. Завтра будем решать, как поехать в МФЦ. Может быть, я одна поеду. Соседи меня возьмут с собой. И мы поедем. Конечно, я выпала из такого, знаете, не знаю, как сказать, в общем, выпала из реальности. Резко все так, знаете. Ну, хотя я знаю, что он выскакивал раздетым, когда было холодно, по-быстрому это. Как раз вот он, когда батарею менял, было холодно. И он выскакивал туда-сюда. Будем лечиться. Выписывали ему кучу лекарств. Я не знаю, столько такого количества. Ну, будем лечиться. Готовлю на гарнир картошку. И вот хочу вам, так сказать, лайфхак. Если вы, допустим, у вас водянистая немножко картошка, да, а вы любите рассыпчатую или хотите, чтобы она была такой, то вот когда, значит, почти, готова картошечка, да, просто полностью сливаете воду, включаете плитку посильнее и таким образом высушиваете картошку. Вот она шипит. И вот когда на ней появится белый такой налет, как вот у рассыпчатой картошечки, все. Не волнуйтесь, что там немножко пригорит. Посуда отмоется легко и хорошо. И картошечка будет вкусной и рассыпчатой. Доброе утро. У нас 8:30. Небо пасмурное. Вот. Вот там где-то голубой, вон там. Ну, что хочу сказать. Муж чувствует себя получше.
собирается на прием к нашему терапевту. Вот, вчера он не смог, потому что когда он приехал с диагностического, очень он приехал вымотанный, голодный, главное, он позвонил, говорит, очень хочу есть, не могу, аж это, прямо, говорит, все сводит внутри. Вот, ну, доехал, отдохнул, вчера практически весь день он проспал. Ну, пускай, я говорю, не стала его тревожить, ничего. Ему уколы наставили, температура вроде спала. Вот. Сегодня надо еще подкупить лекарства. Вот, там, значит, ему орбидол, еще какой-то сильный антибиотик. Ну, в общем, на неделю лечения ему расписали. Анализы придут только завтра. Ну, в общем, порассказывал там страсти такие, что в скафандрах все. Там отдельное отделение у них, где принимают на подозрительных. В общем, там, говорит, конечно, или по телевизору это все видишь на расстоянии, а когда с этим сталкиваешься, конечно, говорит, жутковато. Вот. Ну, он не один там был, говорит, привозят людей, привозят. Ну, в общем, вот такие дела. Значит, что кашель у него немножко появился, но кашель нормальный, не сухой. Вот, попросил редьку сходить нарвать. Ну, и я заодно кабачок, свеклу и себе ему сварю. Я варю каждый день, я ем свеклу вареную. Вот, потому что мне рекомендовано. Ну, и его потихоньку приучаю к этому тоже. Потому что свекла полезная вещь, очень полезная. И желательно ее кушать, ну, не каждый день, но через день. Но мне она нравится. А в этом сезоне так она вообще хорошая. Сорт хороший, мулатка. Ну, а в остальном обычно день, конечно, я вчера немножко выпала из колеи, потому что все развивалось очень стремительно. Высокая температура, скорая. Пока все это, да плюс забрали его и сразу, если что, в стационар. Ну, в общем, попереживала я жутко и тем самым как бы, ну, выпала из реальности, и день прошел как бы впустую. Ну, ничего, такое бывает тоже. Так что вот такие дела у нас. Сегодня ему полегче, как я уже сказала. Сейчас он сходит к терапевту, выпишет больничный, будет лечиться, но вроде собираемся в МФЦ. Вроде он говорит, что поедем. Тепло оденется и поедем. Но если что, он не будет выходить. Возьмем соседку. Вот. Мы в МФЦ мы делим дом. Участок мы поделили в прошлом году. В этом году запланировали дом поделить. Но вот так из-за пандемии все затянулось. Ну, думаю, что должны успеть до снега. Потому что мы зимой на машине не ездим. Вот. Поэтому вот так. Ну, а в остальном все хорошо. Слава Богу. Надеюсь, анализы придут отрицательные. Да, должны быть у него. Симптомов таких ярко выраженных нет, чтобы подозревать. Ну, в общем, как-то так. Кабачок сегодня буду делать или запеканку кабачковую, или я вот выдумала такое блюдо и назвала его кабачковые бургеры. Ну, то есть вот таким, кто-то сноб говорит, кто-то как, что говорит. Деньги какие-то с собой брать? Или... Конечно, да, возьми деньги, потому что лекарства надо еще докупить. Ну, все, собрался, он уже сейчас пойдет. Вот, а про кабачки говорю, что вот такие, знаете, как бургер. Накладываешь. Снимать не буду, просто вот так вот вырезаешь кружочек, на него фаршик, потом помидорка, лучок, перчик, тоже кружочек болгарский, и 2 слоя таких. Вот. И потом уже сверху чуть-чуть майонезиком, а между ними промазываешь в духовочку, а потом за 5 минут до готовности сыром посыпаю и еще на 5 минут. И вкуснота неимоверная. Кто не пробовал, попробуйте. Ну все, начинается день. Я всем желаю хорошего утра, прекрасного дня и отличного настроения. Подписывайтесь на мой канал, пожалуйста. Ставьте лайк. Мне очень нужны ваши лайки. Всем всего доброго
и пока-пока. Вот я достала фарш. Буду размораживать. И вот покажу сейчас вот эта редька наша черная. Он заказал. Я делаю ему мед с медом, потому что кашель у него, чтобы дальше не развивался. Видите, она там треснула. Я ее в первую очередь применю. Вот так вот вырежу крышечку, туда меда. Поставлю куда-нибудь в емкость, чтобы оно мед стекал. Но сок мимо не стекал, чтобы все в дело пошло. Редька зимняя, черная, лечебная. Что-то у нас ветер такой поднялся, вроде погода ясная. Делаю сейчас противокашлевое средство мужу. И прям так зашумело, очень сильно, прям порыв такой был. Вот представляете, ушел 9 утра, не было, время час уже подходит к часу. И он все еще там, в амбулатории. Пришел, говорит, человек 8 впереди него. И вот так она у нас ведет прием очень долго, очень долго. У нас, знаете, у них они ни компьютерными не оснащены, ни, по-моему, медсестры нет. Она одна пишет. В общем, не знаю, придет голодный, злой. Сейчас буду что-то готовить. Ну, я готовлю уже. Ну, вот сейчас ставлю ему противокашлевое средство. Сейчас покажу, какое. Вот я срезала хвостик. Так, как она была. Вот так она была. Вот эту нижнюю часть, где корешочки, ту срезайте. Не вот эту верхнюю. Срезать надо там, где корешочки. Вот я ее срезала. Вот так она ровненько ляжет. Вот, я не знаю, что это за пятнышки какие-то. Вот, и я ее вот здесь, значит, сделала такую выемку, выняла все. И вот так вот порезала ножичком, вот так вот продольно, чтобы побыстрее сок был. И сейчас я беру мед. Где моя ложечка? Вот у меня мед. И вот сюда заполняю. До конца не надо, потому что будет сок, чтобы мимо не потекло. Я вот так обмазываю. Ну, я думаю, этого достаточно будет. Потому что она сейчас даст сок. Соку даст много. Вот. Ну, реально что-то так шумит. И накрываю сверху крышечкой. Вот все, чтобы как она была, так она и есть. Ну, вот через часок я обязательно поставляю в какую-нибудь емкость. Потому что если сок, например, ну, много будет его, чтобы он не на стол бежал, а в емкости. Потом можно оттуда спокойно тоже выпить, потому что все чистенько и хорошо. Сейчас ветер точно принесет. Вон облака как движутся. Что-нибудь принесет, какую-нибудь погоду. Похолодание, скорее всего, или дожди. Вот. Но что-то будет. Сейчас я ему позвоню, узнаю. Ну, вообще, у нее с часу обед должен быть. Не знаю, как она останется. Будет она в обед принимать или нет. В общем, не знаю. Сейчас позвоню я ему. Позвонила мужу, он еще не зашел, говорит. Еще один человек, а потом только он пойдет. 4 часа, можете представить себе? 4 часа нездоровому человеку сидеть в очереди. Ну, потому что некому работать, видите как. Да, вот такие дела у нас. Ну, ладно, скорее бы уже пришел. Тут тоже, наверное, устал там сидеть.